Сегодня расскажу вам о плюсах использования каленого стекла в вашем доме. Первое и самое главное – это безопасность. Безопасность. Например, при случайном ударе во время игры каленое стекло не разобьется на крупные травмоопасные частицы, а разобьется на мелкие кусочки, которые не способны причинить серьезных травм. Устойчивость к нагрузкам. При использовании каленого стекла можно изготовить стеклопакеты гораздо большего размера, тем самым увеличить размеры застекляемых проемов. Долговечность. Каленое стекло гораздо меньше подвержено царапинам и повреждениям, тем самым поможет сохранить внешний вид ваших окон на длинную перспективу. А больше полезной информации по остеклению у нас в профиле. Не пропусти!